История маленького котенка. История первая. Как котенок попал в дом. Всем привет! Мяу! Я котенок по имени Морта. Я живу в уютной и просторной квартире. Мяу! И у меня есть хозяйка. Это девочка Даша. Она обо мне заботится. Я ее очень люблю. Вы знаете? Я хочу вам рассказать одну историю. Она о том, как я здесь оказалась. И как у меня появилась хозяйка. Я начну. Мяу. Было это некоторое время назад. Есть такое место, которое называется Птичий рынок. Но на этом рынке есть не только птицы. Там полным-полно зверей. Я не помню, как я там оказалась, но там было очень шумно. Я хотела жить там, где было бы спокойно, уютно и чтобы обо мне заботились. Но я жила в какой-то стеклянной коробочке. В ней особо не разгуляешься. Я видела людей, которые ходили по птичьему рынку, но никто ко мне не подходил. А потом на птичий рынок пришла маленькая девочка вместе с мамой. Они ходили по рынку и смотрели на зверей. Ух ты, сколько тут зверей! Здорово! Доченька, а кого бы ты хотела взять? Я котенка хочу, мама! Котенка? Угу. Ну, давай тогда посмотрим котенка. А котята вон там. Девочка стала смотреть котят. Я стала смотреть на девочку. Я надеялась, что она подойдет сюда, ко мне. Мяу. И она подошла. Мы посмотрели друг на друга, и у нас засверкали глаза. Девочка была так рада, когда увидела меня. О, мама, мама! Смотри, какой котенок! Какую лапочку! Давай возьмем его! А ты будешь за ним ухаживать? Кормить его, поить, убирать за ним. Ведь котенок это не игрушка. Я буду за ним ухаживать! Буду, мама, буду! Возьми этого котенка, мама! Пожалуйста, он такой хорошенький! Интересно, это девочка? Да, это девочка. Здорово! Мамочка, пожалуйста! Давай возьмем этого котенка! Пожалуйста, пожалуйста! Ладно. Мы его возьмем. Ура! Мяу! Как же я была счастлива! Я теперь буду жить в доме или в квартире, которая будет куда просторнее, чем стеклянная коробка. Сначала мы поехали на машине. Я никогда раньше не ездила на машине. Так интересно, сидишь, вроде ничего не двигается, а за окном картинка меняется. То домики, то другие машины, то лес. Чудо какое-то, мяу. Заодно я узнала, как меня будут называть. Мама, а как мы назовем котенка? А как ты хочешь его назвать? Он так мурлычет нежно. Давай назовем его Морка. Ну, давай. Морка! Морка, а я Даша. О, Даша! Мы скоро приедем, Морка. Осталось чуть-чуть. А вскоре мы приехали. Я не заметила, как мы оказались в квартире. Она такая огромная. Намного больше стеклянной коробки. Вот, Морка, теперь ты будешь жить здесь. О, здорово, мяу. Я сейчас все поставлю, Морка. В моей комнате будет лежанка для тебя. Миски я поставлю на кухню. Мы на кухне всегда едим. И уборная у тебя будет. Мяу. Комната, где жила Даша, была яркой-яркой. Обои с цветочками, люстра яркая, из окна солнышко светит. Красота! Вот, я все поставила. Лежанка твоя будет вот здесь, рядом с кроваткой. А! Мяу! Даша, спасибо! Не за что, Морка!
Ах, какая мягкая лежанка! Здесь так уютно! Приятно! Мяу! Как же здесь хорошо! Полежи, Мурка! Я скоро приду! И я кое-что принесу тебе! А что ты принесешь? Видишь! Я стала ждать хозяйку. Я лежала и наслаждалась. Мне было безумно хорошо. Смотрела я на комнату Даши. Сначала лежа на животе, потом лежа на спине. Было так забавно. Мр-мяу. А затем в комнату пришла Даша. Вот, Марка, я принесла тебе кое-что. Смотри, это веревочка с бантиком. А, хочу поиграть. Попробуй схватить бантик. Оп. Оп. Мяу. Мяу. Забавная ты, Мурка. Оп. Поймала. Не отпущу. Ловкая ты. Ладно, давай еще разок. Мяу. Поймаю бантик. Поймаю. Как же было весело бегать за бантиком. Только я хотела схватить бантик, как Даша тут же тянула веревочку. Набегалась я. А потом Даша предложила посмотреть на город из окна. Оказывается, я стала жить не просто в квартире, а в квартире на высоте. Мурка, давай я тебе покажу наш город. Давай. Оп. Вот, смотри, видишь? Ого, я словно парю. Как птичка. Как красиво. Да, здесь очень красиво. Там парк. Рядом с ним новый район. Вдали много-много домов. А где-то далеко-далеко центр города. Здорово. Город большой. Ага, тебе нравится? Да. Мяу, нравится. Ты раньше не видела город с такой высоты? Нет, не видела. А теперь вижу. Мяу-мяу. Какая же ты хорошая, Мурка! Не лошечка!